и реабилитироваться. Как-то раз я катался на мотоцикле. Я ехал тогда как раз к отцу на тренировку. И передо мной резко перестроилась машина, отъехала от бордюра. И так как я ехал не как обычно на спортивном мотоцикле, я взял у отца покататься чоппер, я неправильно сработал тормозами, и из-под меня по-лоховски вылетел мотоцикл, что я начал катиться там на жопе вдоль дороги со скоростью 80 км в час. И я в этот момент лечу такой, ну как скольжу плавно, там свожу себе жопу и кожу, и думаю, что